Специально не готовили, набирали самых Специального выдающихся. подразделения как такового, которое занималось его личной охраной, как такового не существовало. Оно появилось. Блять! Блять! Бля, да что ж ты? Нахрена ты назад, блядь, стал? Блядь. О, блядь. Что, и встречка была, да? Да, вообще страхово. Давай, давай. Пацаны, красавцы! Если что, видео есть. Не надо? Видос не нужен? Ну смотрите. Писались. Я еле увернулся.
идиоты. Что, дураки, что ли? Как GTA, нахуй. Жалко, что тут не как GTA. Машина. Нихуя себе, блядь. Ебать, бля. Нормально все. Дебил, блядь. Что там, помочь ему не надо, нет? Да поехали нахуй от него, ёпта. Да его занесло. Ага, занесло. Клубок. Так что увидимся. С вами был Билл. Оставайтесь хорошими людьми. Встречайте здесь Марко Капута. Всем большой привет. Это Радио Рекорд. Скажите, пожалуйста, вот те, кто смотрели мультфильм «За границей», Новая музыка. Чайф. Это можешь сделать ты. Иногда свеча. Блядь! Ничего себе, ты прям только что прям. Обалдеть. Классно. Лицо в панике, немного сдавленный голос, в глазах вопрос. Прикасаться страшно даже кончиком твоих волос. Произнес что-то нежное, опять произнес. Ты, наверное, думаешь,
шучу, а я всегда всерьез. Тормоз, визг мысли, опять минут. Снимает же. Такая разница. Ох, ты ж, блин. Специально не готовили, набирали самых Специального выдающихся. подразделения как такового, которое занималось его личной охраной, как такового не существовало. Оно появилось.
Блять! Бля, да что ж ты? Нахрена ты назад, блядь, стал? А, блядь. Ё-моё, блядь. Фу, блядь. Что, и встречка была, да? Да, вообще страхово. Давай, давай. Пацаны красавцы. Если что, видео есть. Не надо? Видос не нужен? Ну смотрите. Да вон. Писались. Я еле увернулся. Идиоты, идиоты. Что, дураки, что ли? Как GTA, нахуй. Жалко, что тут не как GTA. Машина. Нихуя себе. Ебать, бля. Нормально все. Дебил, блядь. Что там, помочь ему не надо, нет? Да поехали нахуй от него, ёпта. Да его занесло. Ага, занесло. Клубок. Так что увидимся. С вами был Билл. Оставайтесь хорошими людьми. Встречайте здесь Марку Мишутов.
Это можешь сделать ты. Иногда свеча... Ничего себе, ты прям только что прям. Обалдеть. Классно. Улыбка, лицо в панике, немного сдавленный голос, в глазах вопрос. Прикасаться страшно даже кончиком твоих волос. Произнес что-то нежное, опять произнес. Ты, наверное, думаешь, шучу, а я всегда всерьез. Тормоз.